16 января 2017 года произошла авиакатастрофа Боинга 747. Самолет выполнял полет из Бишкека в Стамбул. Из-за тумана пилоты не видели под собой торец полосы и пролетели ее. В дальнейшем они начали выполнять уход на второй круг. Но двигатели работали на полную мощность. И через 930 метров после полосы самолет касается земли и влетает в дачный поселок Дача-Су. Погибли все 4 члена экипажа и 36 жителей поселка.